Всем привет! И сегодня я показываю, как открыть порт. На початку надо зайти в панель управления система безопасности. Бранд -маунтер. Нажимаю. Нажимаем. Здесь вы видите, что у вас будет таким зеленым. Надо нажать вот сюда. Выключение и отключение бренд на вам надо включить на вот это. Нажмите ОК. Где закрываете? Заходите в Тайранд. Опти, на лаштувание. И вот тут порт. Okay. Я вам уже напридумал. 2, 5, 5, 6, 6. Засува. Так. Открываем. 2, 5, ру. Проверка порта. 2, 5, 5, 6, 6. Проверяем. Порт открыт. Узназываем вторым. 2, 5, 5, 6, 7. Засовывай. Проверим. Проверяем. Открыть. Я вам уже вам счет. Если вы не верите, что у меня такой же самый парк, не сомневаюсь Можно поставить 1555. Засовываю. Так. Закрываем. Ставим 1555, проверяем, порт открыт, заходим, выставаем, 2, пять 5, и 7, пять и проверяем, порт Всем пока и ставьте лайки за то, что я вам допомог. Все.